Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я хочу вам рассказать о том, когда у ребенка приступообразный кашель. Это в основном получается, когда мы ребенка ложим спать, и мы не знаем, как помочь ему, когда он мучается. В любом случае, конечно, нужно обращаться к врачу или вызывать скорую. Но я вам расскажу о том методе и то, что произошло с моим ребенком. С утра она начала просто подкашливать. Кашель ее периодически усиливался. В конечном итоге, когда я ее ложила спать, она даже не могла закрыть глаза, потому что она постоянно с периодом буквально в 30 секунд у нее не останавливался кашель. Кашель доходил до рвотных рефлексов. Значит, скорую мне вызывать, как всегда, каждой маме, не в самую последнюю очередь, но я не знала, как ей помочь. Значит, и что мне посоветовал врач, у которых мы лечились очень давно. Значит, первое, дать таблетку лоротидина и дать пол таблеточки дротаверина моему ребенку 9 лет. Либо же можно таблетку дротаверина или же вместо дротаверина, просто это более дешевый способ, ношпы. Вот, дротаверина. Вот, лоротидин самый обычный противоаллергический препарат. Вот. И у нас есть вот такой вот небулайзер, самый обычный. Проингалировать ее перед сном. Значит, берем шприц. Подержи. Берем, значит, шприц. Я взяла 2-кубовый. И поехала, купила, может быть, у кого-то есть в аптечке очень хорошее вещество для ингаляций. Называется Пульмикорд. Видите, я брала 0,5, но там бывает еще 0,25. То есть 0,5 это больше тут вещества, содержащего пульмикорд. Вот такие вот небулы продаются. Я еще раз повторяю, обязательно нужно обращаться к врачам. Но если так получилось, что в ночь вашему ребенку плохо и большой кашель, и вы не знаете, как ему помочь, то вот что в моем случае помогло моему 9-летнему ребенку. Я, значит, открыла новый шприц. Вот у меня есть натрий хлор, это физраствор. Я набрала, значит, 1 миллилитр физраствора. Взяла чистый небулайзер помытый. Открыла вот такая вот крышечка, да, вот такой вот колпачок. Туда 1 миллилитр физраствора. И из этой небулы, которая я взяла 0,5, ну вы можете взять 0,25, если у вас меньше ребенок. Взяла вот так ее, проткнула. И тоже набрала 1 миллилитр. И тоже сюда же отправила в этот бачок. Потом закрыла. Вставила от небулайзера. И дала ребенку проингалироваться, пока не прошло. Значит, ей стало значительно лучше. У нее уменьшился кашель, и, по крайней мере, она смогла хотя бы заснуть до утра, чтобы потом мы пошли и обратились к детскому педиатру, который назначил ей полное комплексное лечение. Опять же говорю, это помогло моему ребенку 9 лет. Возможно, другим деткам оно может не помочь. Возможно, у кого-то непереносимость каких-либо препаратов. Я говорю, что помогло нам в домашних условиях перебороть приступ кашля и хотя бы ночь переспать спокойно, а потом обратиться к педиатру. Я надеюсь,
у ваших деток все будет хорошо. Но если такая ситуация произошла, вот, пожалуйста. Если вам понравилось мое видео, подписывайтесь на канал. И здоровья вам и вашим детям. До свидания.